Динозавр дилофазавр. Динозавр дилофазавр. Дилофазавр или ящер с двумя гребнями впервые был обнаружен в 1954 году на территории штата Аризона, США. Он населял нашу планету в юрском период 200-191 миллион лет назад. Его считают одним из первых представителей хищных тероподов. Длина дилофазавра составляла около 6 метров, при этом его рост был порядка 2 метров, а вес 400 килограмм. В период своего существования он был самым крупным динозавром, который обитал на территории Северной Америки и питался более мелкими, нехищными динозаврами, амозаврами и птицезаврами. Строение его черепа выделяется наличием двух гребней, отсюда и название вида, которые берут свое начало от ноздрей ящера и заканчиваются на макушке. Когда исследователи первый раз обнаружили череп столь необычного строения, то они не сразу решили, к какому же виду он принадлежит, и долгое время считали, что на голове. Вследствие долгого пребывания в Земле просто образовались окаменелости. И только 10 лет спустя, когда были найдены подобные черепа, которые отлично сохранились, ученые все такие пришли к выводу, что это не окаменелости, а костяные гребни. Сами гребни, расходясь от ноздрей, образуют V-образную форму, а состав этого костяного нароста не свидетельствует о том, что он выполнял защитную функцию. Скорее всего, это был своеобразный опознавательный знак этого вида, который также мог служить украшением для привлечения противоположного пола. Правильные пропорции черепа на длинной шее по отношению к туловищу и длине хвоста говорят о том, что этот динозавр был хорошо сложен, что позволяло ему быстро и мобильно передвигаться. Строение динозавра свидетельствует о том, что он был весьма грозным хищником своей эпохи. Групповые находки останков этого вида свидетельствуют о том, что он мог охотиться стадами, но и не исключены варианты охоты в одиночку. Длинные и мощные задние ноги дилофазавра служили ему не только для передвижения, но и для быстрого бега и играли не последнюю роль в охоте. Именно ими он мог развивать настигнутую добычу, а наличие длинных и загнутых когтей тому доказательство. Передние лапы были устроены так, что ящер мог ими захватывать и удерживать свою добычу. Наличие острых клыков свидетельствует о том, что этот вид был исключительно плотоядным, однако строение челюсти говорит о том, что с очень крупной добычей дилофазавру было справиться довольно трудно. И тут его выручали длинные передние конечности с развитыми когтями, или на помощь приходили соплеменники. Что касается добычи поменьше, то ей этот ящер не оставлял никаких шансов, и она разрывалась на части моментально.